Здравствуйте, друзья! С вами юрист Валерий Табаков. Сегодняшнее мое видео о том, что творится на линии соприкосновения в судебном процессе по делу об убийстве Ирины Фарион. Я сразу обозначу рамки. Я не буду рассматривать позицию обвинения, не буду рассматривать позицию Софии Особы. Даже позицию суда не буду рассматривать. Я буду говорить только о ситуации, которая сложилась внутри лагеря сторонников Вячеслава Зинченко. Если спокойно и последовательно оценить позицию, которую заняли группа поддержки Зинченко, адвокат Лариса Криворучко, родители Зинченко, Елена и Федор, и вторая группа поддержки, а их, как вы знаете, этих групп поддержки две, одна под лидерством Татьяны Мусихиной, другая под лидерством Ланы, то становится видно, что все они, эти группы поддержки, адвокат, родители, в действительности думают по поводу вины или невиновности Вячеслава. Ситуация завуалирована, они ведут себя достаточно скрытно, но мне она проявилась, и об этом я хочу сегодня вам рассказать. Эта ситуация, то есть позиция лагеря сторонников Вячеслава Зинченко, проявилась четко после того, как я 7-8 ноября 2025 года подал заявление о признании меня потерпевшим в этом процессе. Напомню, как все развивалось. Поначалу я освещал процесс полностью самостоятельно. Как независимый юрист я разбирал доказательства, указывал на слабости обвинения, критиковал позицию стороны обвинения. Потом меня пригласили на эфиры. Группа поддержки Зинченко под лидерством Ланы. К тому моменту эта группа уже откололась от группы поддержки под лидерством Мусихиной. И я провел несколько совместных эфиров с группой Ланы. Позиция поначалу выглядела так. Нужно было делать юридически значимые действия в процессе. Этого хотела группа поддержки под руководством Ланы. В отличие от того, что делала на тот момент и продолжает сейчас делать группа Мусихиной. То есть группа Мусихиной занималась не юридически значимыми действиями, они имитировали видимость поддержки. Их поддержка была чисто эмоциональной, а также продуктами, вещами, громкими заявлениями, то есть создавали картинку, но в процессуальном смысле они почти ничего не меняли и не делали. То же самое транслировали и родители Зинченко, мать и отец Вячеслава. Были адвокаты Сулейма и Вороняк, но сейчас речь не о них. Сейчас адвокатом Вячеслава является Лариса Криворучко. Лариса Криворучко вступила в процесс относительно недавно, примерно 24 апреля 2026 года. И, как вы знаете, я попытался выйти с ней на контакт, но контакта не получилось. Криворучко отказывается коммуницировать со мной полностью, без объяснений. Итак, картина на сегодняшний день выглядит следующим образом. Группа Ланы со мной не коммуницирует.
группа Мусихиной со мной не коммуницирует, родители Вячеслава со мной не коммуницируют, и адвокат Криворучка тоже со мной не коммуницирует. Хотя, казалось бы, логика должна быть совсем другой. Я квалифицированный юрист, человек с юридическим образованием, человек, который детально знаком с ситуацией в процессе, человек, который последовательно и публично критиковал все, что предъявляла сторона обвинения Вячеславу Зинченко. Критиковал доказательства, критиковал позицию Софии Особы. И самое главное, я неоднократно и четко заявлял свою позицию о том, что я не считаю Вячеслава Зинченко виновным в убийстве Ирины Фарион. Казалось бы, при такой позиции они, то есть группы поддержки Зинченко, адвокат Криворучка, родители Вячеслава, должны были бы воспринимать меня как союзника. Однако, друзья, их отношение ко мне союзническим не оказалось. И это проявилось очень ярко, резко и показательно именно после подачи мной заявления о признании меня потерпевшим. В чем здесь ключевая проблема? Проблема в том, что я заявил свои права как потерпевший в этом процессе. И при этом я прямо озвучивал, я заявляю статус потерпевшего не от действий Зинченко, а от действий настоящего убийцы. Я прямо говорил, что не считаю Зинченко виновным. Несмотря на это, группы поддержки, родители и адвокат Криворучка со мной полностью прекратили коммуникацию. Почему? Я задавал себе этот вопрос несколько раз, спокойно, без эмоций, анализируя их поведение. И ответ сформировался один. Все они ведут себя так, потому что просто не верят в невиновность Зинченко. Я могу доказать это по их же действиям. Если бы они действительно верили, что Зинченко невиновен, тогда логика была бы следующей. Человек, который является квалифицированным юристом, хорошо знает материалы дела, публично критикует обвинение, прямо заявляет, что Зинченко невиновен, и при этом входит в процесс в статусе потерпевшего от действий настоящего убийцы. Такой человек для настоящей защиты – это усиление, это дополнительный процессуальный ресурс. Это человек, который бьет по обвинению с другой стороны и при этом не создает риска для Зинченко, потому что прямо говорит, виновен не он. Настоящие сторонники невиновного человека должны были бы такой ресурс использовать. Должны были бы сохранять контакт, должны были бы хотя бы минимально координироваться, должны были бы видеть в этом возможность усилить позицию защиты. Они же сделали прямо противоположное. После 7-8 ноября 2025 года они все, и группа Ланы, и группа Мусихиной, и родители, и адвокат Криворучка полностью прекратили коммуникацию. Это не разные тактики, это не осторожность, это не защита интересов подзащитного. Это реакция людей, которые внутри себя не уверены в невиновности Вячеслава.
Потому что только при отсутствии настоящей уверенности статус независимого потерпевшего начинает восприниматься как процессуальный риск. Только при отсутствии настоящей уверенности человек, который говорит Зинченко невиновен, настоящий убийца другой, вдруг становится нежелательным. Если бы они верили, что Зинченко невиновен, они бы увидели во мне союзника. Но они увидели риск. Значит, веры нет. Значит, они не верят в невиновность Вячеслава. Это касается групп поддержки. Это касается родителей. Это касается адвоката Криворучко. Их поведение после моего заявления – это не случайность и не совпадение. Это демонстрация. Демонстрация того, что их публичные заявления о невиновности Зинченко расходятся с тем, как они реально действуют. Когда появляется человек, который готов идти в процесс независимо и который прямо говорит, что настоящий виновный не Зинченко, но они предпочли полный разрыв. Значит, они предпочли контроль и закрытость настоящей уверенности. Вот такая вот, друзья, ситуация. Я не собираюсь делать вид, что мы находимся на одной стороне, потому что своим отказом от любой коммуникации после 7-8 ноября 2025 года они сами показали, чего на самом деле стоит их поддержка и их вера в невиновность Вячеслава. Вот такая вот ситуация, друзья. Ну, еще хочется пару слов сказать об Игоре Швеце. Недавно он объявил, что ему поступила инсайдерская информация о том, что я якобы украл какую-то там гуманитарку у кого-то. Друзья, я обращался в психиатрическую лечебницу города Сакиряны. Я обращался в отделение полиции города Сакиряны с просьбой провести обследование Игоря Швеца на предмет психиатрического расстройства. Психиатрическая больница мне ответила, что без направления, в частности от полиции, они не могут принудительно провести обследование Игоря Швеца. Ну а полиция вообще никак не отреагировала на мое заявление. Поэтому нужно воспринимать эти заявления Игоря Швеца как заявление человека, который вполне вероятно может оказаться психиатрически больным. Поэтому вот так вот и относитесь к этому. Спасибо, друзья, за внимание. С вами был юрист Валерий Табаков. До новых встреч.